Вот эта пшеничка была посеяна 1 ноября 24 года. До Нового года ее вообще не было. А это все рядочки уже пробились. У нас похолодало. Сегодня дождик был ночью. Ну, тут я вырубил. Хочу посеять горох. Треш, чтобы земля отдохнула на огороде возле хаты. Мал посеять дня два назад, но Трошки я задержался, но при, приморские передают, подожду еще неделю я кусь, потом посею, ничего страшного. Ну вот садок, был я его раньше трошки снимал, был трошки обрезанный, не обрезанный, а сейчас уже все обрезанный. Не, это правильно, обрезанный, почищенный, еляки мы вывезли, помогли нам, просили бы сами не справлялись. Убирать таком состоянии садок получился. Не знаю. Правильный ему порезан, неправильный, но мне нравится. Мне нравится, что они высокий теперь. На уровне головы, грубо говоря. И так порезан. Витя нам побережье порезал. Дякую хлопчине, что нас послушал. Вот. Ой, найти уже человеку тяжело, чтобы кто-то порезал садок. А сам не тямлю. Да и не хочу, честно говоря, не мое это. Вот так еще, а, раз мы уже попрыскали его, прыскать еще, косить, прыску, яблоко сбирать, это еще такие мне, такие получается. А вот обрезать, ну, точно не мое. Может, под на две яблоньки, может, еще я как-то там и обрезал. А так, а так мне попросили человека, и нам зарубил. Тем более, людина занимается этим, училась, а ты уметь не можно. Да если ей не нравится так, это и рубить не будешь. Вот лично мое мнение. Вот если мне не нравится его резать, то я его не хочу резать. Ну вот в таком состоянии садочек получился. но ну, дальше попробую, куда он цвести начнет, что там чепится на нем, буду потихонечку пробовать занимать Для интереса, ну так интересно и себе посмотреть. И может, то есть люди подывятся. Правильно, неправильно моробом. И отзывы интересно почитать и комментарии. Ну, конечно же, разумные комментарии. Бывают такие комментарии пишут. Что... Ну, люди разные. Вот таком садочек состоянии. Да. Будем давиться дальше за развитием сада.